Позабыв первопричину и историю вовек, озадачил Март мужчину, предложив ему забег. На дистанцию мимозы, на дистанцию цветов, и летят по Марту розы без названий городов. Но у каждого цветочка есть заветный адресок. Мама, милая или дочка. И кружится лепесток. Исполнялись, чтоб желания, исполнялись, чтоб мечты. Нынче мартовским старанием королевой станешь ты. С праздником здоровья, радости и благополучия.